Барлықтарыңызға сәлеметсіздер ме? Сәлем достар, қалайсыздар? Көңіл-күйлеріңіз қалай? Камераның алдында Юлия from Казахстан. Приветствую вас, дамы и господа. Перед камерой Юлия from Казахстан, то есть я. И мы продолжаем учиться читать по-казахски. И сегодня у нас с вами 4-я часть марлезонского балета. Сегодня мы заканчиваем с вами читать текст под названием «Танысу». И все это вот из этой книжки. Я ее, правда, так еще и не подклеила. Ну, нет времени. Не знаю я, чем занята. Я 16 часов в сутки, но я постоянно чем-то занята. Но я успеваю снимать видики и учить вас читать по-казахски. Итак, я читаю текст целиком, и затем мы с вами разбираем 4-ю часть. Погнали. Текст «Танысу». Мен Әлішермін, фамилиям Нұғман. Мен 22-демін. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің Қазақ филология факультетінің соңғы курсының студентімін. Біздің қаламызда қазақ тілі орталығы бар. Мен қазақ тілі орталығының президентімін. Орталықтың мүшелеріне қазақ тілін меңгеру үшін көмектесіп жүрмін. Орталықтың мүшелері әртүрлі мемлекеттердің азаматтары. Менің әке-шешем бар. Біздің отбасымыз өте үлкен. Атам, әжем, әкем, шешем, 2 ағам, апам, інім, қарындасым және мен. Ағаларымнан басқасы Алматыдамыз. Атам және әжем егде адамдар. Олар зейнеткерлер. Әкем инженер, шешем мұғалім. 2 ағам қызметкерлер. Олар Астанада министрлікте. Апам тұрмыста, інім мектепте оқушы. Қарындасым кішкентай, бала бақшада. И мы подобрались к 4-й части нашего текста. Біздің үйіміз Алматыда, қаланың шетінде. Біздің үйіміз үлкен 2 қабатты үй. Отбасымыз жақсы және тату. Вот такая вот малышка 4-я часть сегодня у нас с вами. Давайте скорее ее прочитаем и побежим по делам. Біздің разделили, как и обычно, каждое наше слово по слогам. И что мы видим? Мы видим палочку с точкой. Для тех, кто не смотрел мои видики раньше, я напомню, как ее читать. Это нечто среднее между буквами и «и» по мягкости звучания. Если мы прочитаем через букву «и», у нас получится вот что. Біздің. Слишком твердо. Если же мы прочитаем через букву «и», «биздин», получится слишком мягко. А вот палочка с точкой – та самая средняя мягкость, которая нам необходима. Біздің. Едем дальше. «Н» с хвостиком. Ее научиться читать, казалось бы, немножко сложновато. Но когда я услышала, как объясняют нам, русскоязычным, как ее читать, мне сразу стал понятен английский язык. А то вот там произносите в нос, когда, знаете, буква L и буква G вместе, English, да? Как это в нос произносить, я не понимала. Но когда здесь я услышала объяснение, я сразу все поняла. Конечно, имитировать-то я могла, а вот чтобы кому-то объяснить, как произносить букву N и букву G, я не могла. Поэтому объясняю. Сначала произносим обычную букву N, Н. И упираемся мы с вами языком в верхние зубы. Затем мы тянемся кончиками языка к верхнему небу. И снова стараемся произнести букву N обыкновенную. И в тот момент, когда мы не дотягиваемся до верхнего неба языком и произносим букву N обыкновенную, случается магия. У нас произносится звук «ом». А для тех, конечно, кому более понятно научиться произносить эту букву, научившись говорить в нос, пользуйтесь этим методом тоже. Так что теперь и good morning, и good evening вы говорить тоже научитесь. Поехали дальше. Біздің. Үйіміз. Соединили үйіміз. Как научиться читать недописанную букву У? За основу нужно взять букву Ю, убрать ту часть, которая слышится как и краткая, и у нас останется звук Үйіміз. Палочку с точкой вы читать уже умеете. Все соединили, ни одна буква у нас не потерялась, и получилось красивое слово. Үйіміз.
наш дом. Біздің үйіміз наш дом. Алматы, Алматыда. Напомню, что буква «ы» читается очень коротко, в отличие от ее русской версии. Едем дальше. Қаланың. Как научиться читать букву «К» с хвостиком снизу? Очень и очень просто. Нужно просто откашляться или отхаркнуться через букву «К» обыкновенную. Пробуем. Қаланың. И там стоит буква «Н» с хвостиком, которую вы тоже читать уже умеете. Қаланың шетінде. Здесь у нас с вами палочка с точкой. Снова напомню, да, это средняя мягкость между буквами «ы» и «и». И пробуем через твердую «ы» шетінде, слишком твердо. Пробуем через мягкую «и» шетінде, чересчур мягко. А вот палочка с точкой – та самая мягкость, которая нам необходима. Кстати, в начале слова вы увидели букву «е». Так вот, практически всегда каждая буква в казахском языке как пишется, так и читается, и вообще даже не искажается. Это правило желательно запомнить. Едем дальше. Читаю предложение целиком. Біздің үйіміз Алматыда, қаланың шетінде. Едем дальше. Куда же мы все едем? Куда? Ладно. Біздің үйіміз, это вы прочитать умеете. Үлкен. Үлкен. Как читать недописанную букву «у», я уже вас научила. Үлкен. За основу берем букву «ю», убираем и краткую часть. Ну, в общем, нам слышится и краткое, когда мы произносим букву «ю». Вот эту часть мы убираем, и у нас остается звук «ü». Либо слово «люк» убрали согласную «л», и у нас буква «ю» звучит как «ü» казахского алфавита. Үлкен. «Е» пишется и читается ровно так же, как оно написано в алфавите. «Ека», ничего сложного. «Қабатта», «қабат», «қабатта», «қабатта», «үй». Читаю предложение целиком. Біздің үйіміз үлкен, екі қабатты үй. Погнали дальше. Следующее предложение. И заключительное, собственно, это предложение, да? Отбасымыз жақсы және тату. Отбасы, отбасымыз жақсы, және. А вот здесь у нас с вами перевернутая буква «е». И чтобы ее прочитать, за основу нужно взять букву «я». И снова, когда мы произносим букву «я», изначально слышим и краткую. Убираем эту часть и краткую, и у нас остается звук «э». Но в данном случае, когда буква «э» стоит после согласной, можно сильно не заморачиваться, а просто читать букву «я». «Және». Получится то же самое. «Және тату». Итак, читаю данный абзац целиком. Біздің үйіміз Алматыда, қаланың шетінде. Біздің үйіміз үлкен, екі қабатты үй. Отбасымыз жақсы және тату. Дамы и господа, я вас поздравляю. Мы с вами закончили нашу 4-ю часть марлезонского балета. Почему-то мне нравится это выражение. В общем, мы закончили с вами читать этот текст. Надеюсь, у вас все получается. И теперь, когда вы видите какие-нибудь надписи, гуляя где-нибудь у нас по Казахстану, вы уже стараетесь их прочитать. Ну а если вы из других стран, подскажите, где вы учитесь читать по-казахски, где вы находите материалы для этого. Ну а с вами была я, Юлия from Казахстан. Увидимся в следующий раз. А я буду разбираться с камерой.